Ну, тут же взаимно, понимаете, тут же получается, что мы не бьем. И они не бьют. А вот им бы хотелось, чтобы мы не били, а они били, понимаете, как раньше было. Ну, Трамп будет давить на... Действительно, он будет давить на Россию. Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі. Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується тарологиня Олена Бюн. Пані Олено, рада бачити, вітаю. Вітаю. 6 серпня записуємо дане інтерв'ю і буквально перед інтерв'ю прочитали заяву глави МЗС Китаю. Процитую зараз, тому що дуже цікаво зараз зрозуміти, до чого вона? Він заявив, що настав ключовий момент для врегулювання війни. Переговори між РФ та Україною виходять на вирішальний етап. Що малось на увазі? Чи дійсно зараз відбувається такий таємний процес перемовини і. Дійсно, він про завершення війни і знайшли якесь порозуміння, як досягти цього миру. Дісь, как ви видите, все по обману, все по обману. Со стороны Кремля так точно все по обману. Вроде да, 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 но вы же понимаете, а Китай тоже, Кремль является вассалом Китая. Все по обману. Так, але тим не менш знаємо, що зараз відбувається перемовний процес між США та РФ. Спецпосланець Вітков зараз знаходиться в Москві. Я думаю, що вже сьогодні будуть перші офіційні заяви після запису нашого інтерв'ю. Але ми завжди розуміємо, що лишається щось за кадром: те, що не говорять, те, що не оголошують, що насправді там відбувається, про що відбуваються ці домовленості, і що буде після цієї зустрічі. Витков в Крем... и Кремль, да? Витка и Кремль. Кремль, почему они договариваются? Видите, на, на Кремль действительно отдавят. Ему не нравится это давление. Ему не хочется санкций. Ну, то есть мысли у Кремля остаются двигаться вперед, да, и захватывать территории. Что за кадром? Сейчас я посмотрю, что за кадром. Как бы одной коже не показали. А что за нас стоит? Что у нас стоит? Понимаете, у Кремля какой-то хитрый план. Вот мне нравится. Я сегодня делала расклад, вот по поводу, да, остановки огня, то, что там они говорят. что может быть. Такое действительно оно может быть. Но там старший аркан маг и манипуляция, понимаете? каким образом это они решат и на сколько дней. И можете представить, сколько они накопят дронов и ракет за это время, и что может быть потом. Вот не нравится мне эта ситуация. Вообще у Кремля очень хитрые коварные планы. То есть он хочет вырваться из-под этого гнета США, он хочет, ну, как бы, чтобы все перессорились между собой, Uh -huh. І остаются плани. Тут ликвидации кого ліквідації да, ну, по даже навіть ми беремо так. Очень нехорошие планы. плани. От буквально хитрость обманкаварства, хитрость обман коварства. От З того, що ви зараз подивилися, хочеться уточнююче питання: чи зараз Росія планує тимчасово завершити принаймні вогонь по Україні? Чтобы потом завладать его снова и силы. Россия хочет остановки огня, Чтобы не ракетами, дронами, любыми по территории Украины. Прямо ли это хочет. Ну, тут же взаимно, понимаете, тут же получается, что мы не бьем и они не бьют. А вот им бы хотелось, чтобы мы не били, а они били, понимаете, как раньше было. Видите, обман, манипуляция, хитрость и коварство. То есть, и та же карта. То есть они могут тянуть время, они действительно могут согласиться, что здесь. Таким образом, они могут подставить Украину, как всегда, спровоцировать. То есть мы все это проходили. Понимаете? Здесь вот есть очень опасные моменты. Очень, очень. Потому що тут действительно можуть накопити потенціал. Не нравится мені це все. Все по обману. Mm -hmm. а, давайте також подивимось. Тут така е, тривожна інформація з'явилася про те, що РФ до кінця року хоче сформувати 10 нових дивізій, що нібито дві вже вдалося сформувати. Есть ли вероятность того, что будут созданы эти дивизии, и как это влияет на общую ситуацию на фронте? Это так Россия хочет закончить войну, да? А первый шаг – остановки uh -huh. uh -huh. Так, что мы спрашиваем? Россия сформирует вот эти дивизии, 10 дивизий, да? Ну, 8 уже до конца года. Россия сформирует 8 новых дивизий до конца года конца 2025 года. Россия. Нет, пока тупика иллюзии. Что-то может, да? Ну не 8. Да, 102, как вы говорите, допустим, они сформировали. Но 8 нет. События там у них придут. Ограниченные возможности. Видите, для них идут какие-то, приближаются какие-то события негативного характера для самой России. Ну, они а надеются, да, они надеются еще пойти там в наступление, опять же, по хитрости, по обману, по коварству, отвлекая в одном направлении, пытаясь прорваться в другом, но вот в таком плане. Я не вижу, чтобы они сформировали так, как написано. Нет. Також зараз мені здається, що за останні роки не вчухають конфлікти пов'язані з ТЦК різні історії. Зараз теж починають деякі лідери говорити про те, що ТЦК не мають права застосовувати силу, але, попри це, це щоденно відбувається. Чи зараз почнуть приймати міри і належно карати такі випадки для того, щоб ТЦК дійсно були. Трішки обмежені в своїх повноваженнях, в плані а, атаки на мирних людей. Ми спросимо під цикам, як ви будете лісти себе? Підсикам буде вісти себе нормально, так сказати, буде себе нормального. Ну, тоже, смотря где, видите, тоже при вас мешала карты, тусовала. Смотря где, где-то будет, где-то нет. Я не вижу, чтобы прямо полностью они все так, ну, лагерь на себя вели достойно. Все одно это питание не на часе. На ну выражается. да, к сожалению, к сожалению, да. И я все время говорю, что вот этими своими действиями ТЦК она как бы подыгрывает Кремлю на руку и да, всегда дает да, да. повод для того, чтобы раскручивать эту ситуацию. К сожалению, не один, да? Здесь ТЦК, там еще что-то, и они так раскручивают информацию. Да, на проволоке жаль. Зараз теж почали активно говорити про ймовірність загрози з Білорусі, що нібито uh -huh. все ж таки буде цей наступ. Що буде введено військовий стан на території Білорусі? Навіть з'явилася інформація. Давайте все ж таки будемо перевіряти цю інформацію. Чи на сьогоднішній день для України є загроза зі сторони Білорусі, і що це може бути? Це обстріли, які і так відбуваються, чи це все ж таки наступ? Давайте посмотрів наступлення з Білорусі на сьогоднішній день. видите, они как-то хитро хотят, у них карта хитрости, какие-то хитрые планы у них. С одной стороны, видите, все по обману. Тут. тут больше похоже, знаете, вот попытка как вот ДРГ, попытка что-то нестандартное. Потом у меня были расклады, я не удивлюсь, что они там проводили долгое время какую-то работу. Что-то это может быть связано с подземными коммуникациями, как вариант. Но я просто в себе, ну, потому что они долгое время что-то там проводили. Ну, чтобы так, как раньше, я не вижу, да, потому что все равно у них ограниченные возможности. Обстрелы, да? вот. То есть надо рассчитывать на то, что... И причем это планы не только по отношению к Украине, но и с Беларуси, с близлежащ... близлежащим странам. Еще раз <клых> Россия. наступление. России. Наступление России. Так все равно карта типа обману все. Вот те же карты при вас помешала по обману. Где-то они будут пробовать ДРГ. Опасность обстрела остается опасность, тут еще опасность какой-то масштаб. Вот все время Беларусь показана как масштабная провокация. Они хотят что-то сделать в Беларуси и обвинить в этом Украину. Опасность обстрелов есть. Как бы планы, да, есть у них планы, но еще раз, планы у них всегда есть и планы угу. у них далеко идущие. Но вот здесь как-то все хитро, очень хитро. Потому что все-таки, я думаю, у них главный рывок, это где-то там вот захватить, тут где вот сейчас идут боевые действия, чтобы захватить как область какую-то полностью или области. Опасність це... да, и опасность і каких якихось диверсіонних деревечних действий. Зі сторони Білорусі? зі да, сторони Білорусі, ближе Бог, Сандрій Угу. Добре, ми обов'язково будемо уточнювати дивитися, розуміємо приблизно, що це може бути за області. Зараз знову починається обговорення того, що Росія налаштована і вже приймає якісь міри, щоб наблизитись до Києва. А, так як це було на початку повномасштабного вторгнення, чи дійсно є на сьогоднішній день в них ресурси. Ми Зараз не про плани, а про конкретні дії, ну, можуть да. вони дійсно дійти а, в Критул до столиці? Плани у них дала менше да весь мір, це так і залишається в кожному розкладі. Ем, російські війська подають Києву, російські войска поблизу Києва. Не, здесь как бы обман, да, видите, идет обман. Я не вижу этого. У них планы другие, понимаете? А, ну я поняла, что... Не, не, здесь не про... Смотрите, не про... Не про наступление на Киев. Не, у них планы там захватить области, как остаются, то, что они хотят, а они все равно мечтают, у них остается в планах сменить власть у нас, поменять власть на ту, которую они хотят. Вот таким образом. Вот здесь. Это не про заход. Видите, раска... еще дальше раскачивать ситуацию внутри страны, вот внутри Украины на самое ближайшее время. Я просто зараз жахом це чую, тому що я розумію, що їм це поки що вдається. Зараз буквально перед нашим ефіром читала, що вже три місяці суттєво падають рейтинги Володимира Зеленського серед українців. Також ми бачимо активні мітинги і вже говорили про те, що вони на користь ворогу. Чи дійсно зараз ось такими кроками нас можуть підштовхнути до того, що влада зміниться і. На это будет краще для ну, Украины? В 2025 году, до конца 2025 года. Не про власть, потому что влада у нас там и Верховная рада, да, так, там так, так. давайте. Президент. Быть. Президент. Так. Потому что там же меняются. До конца 2025 года. До конца 2025 года. Президент. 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 Сейчас по этому, сейчас расскажу. Ну, то, что ему опасность идет, тут даже, ну, постоянно, да, она ему идет, она каждый раз еще увеличивается. Здесь, видите, здесь не только Кремль, да, хочет своего поставить некоторые пишут, как можно поставить своего, если, ну, они по-хитрому хотят, это не то, что там, знаете, старое лицо, mm -hmm. да, которое там было связано с Януковичем, или они что-то такое э, очень хитро продумывают, э, что это как бы новое лицо совершенно, но вроде как оно с ними не связано. То же самое со стороны Запада, э, тоже они хотят, чтобы Зеленский ушел, это понятно. То есть, те тоже хотят своего поставить уже достаточно хитрым образом чтобы полностью контролировать украину чтобы украина была под как бы ну mm -hmm. под власть сша да. грубо говоря как некоторые говорят некоторые штаты то есть да ему угроза становится все больше и больше ну давайте так все-таки здесь двойка есть опасность идет ему серьезная Я сейчас еще три карты останется зеленские на власти до конца 2025 года. Ну, должен остаться. Давайте так, шансы есть. Угу. Шансы есть, но, видите, карты достаточно нехорошие у него. То есть тут прямо как бы со всех сторон. Тут не то, что даже убрать, здесь и болезни, и в таком плане. И здесь не только ему одному. Здесь мы знаем, что и первым другим лицам таким вот нашим гетьманам, погонам нашим, таким тоже идет. Ну, будем смотреть дальше. Ну так себе как честно, так себе выпадаю. Також хочу зачепити тему Запорізької атомної станції. Надзвичайно багато такої неприємної інформації, що там вже відбувається. Не дуже хороші речі, насправді що нам мало афішують, мало розповідають про реальну ситуацію на ЗС і що в планах Росії погіршувати її ще більше. Чи дійсно зараз є небезпека від Запорізької атомної станції? Ну, я каждый раз, вот как я не делаю расклад на Запорожскую, Запорожскую атомную станцию, сейчас посмотрим. Там одно и то же выпадает. Как вот была опасность да, для нее, так она mm -hmm. все время это висит. Тогда опасность никуда не уходит. На сегодняшний момент есть опасность от запорожского. Обсуждается вопрос, чтобы они ушли. Ну, чтобы эта станция как бы перешла под контроль третьих лиц. Ну, не Украина, а какая-то третья, третья сторона ее контролировала. Ну, тоже они этого не хотят. Ну, по итогу, какая опасность? Ну, что-то вот как воду, да, что-то они там сливают воду. Раньше мы смотрели, попажу, это uh -huh. не так много, но все равно они также слив... продолжают как-то выбора. Ну, то есть, да, чем дольше россияне находятся на станции, тем, понятно, ситуация там не улучшается, она как бы все больше ухудшается. Ну, чтобы, знаете, я уже говорила, если бы они ее могли взорвать, вот в прямом смысле, как эта Чернобыльская атомная станция, они бы ее уже взорвали, они ее не могут так взорвать. Она совершенно писали в комментариях, там совсем другая конструкция, 7 степеней защиты у нее. Ну, то есть опасность какого-то выброса остается. Выброс идет, но это ну, что-то больше. В таком плане я это вижу. Ну, чтобы прямо что-то такое, Найцел зім такое. Ано теж, ну ж так би само по собі. Надзвичайно, насправді багато говорили про небезпеку і загрози. Зараз хочеться про щось хороше, Чи серпень місяць. Буде принаймні в цьому місяці хороші новини для України. Що це може бути? Перемовний процес, обміни, допомога, просування українських військ. Чи будуть якісь такі хороші новини? Хороші новини. Ну, Трамп будет давить на... Действительно, он будет давить на Россию. возвращение детей. Ну, маленькое количество. Да, возвращение военнопленных. Планы. Я просто скажу, что у наших ребят, украинские вооруженные силы, ну, просто ну, очень хорошие планы, идеи. Видите, пожариться, дай Бог, чтобы они их воплотили в жизнь. Они над этим работают. Э, Что-то связанное с ну, помощью, э, поставки помощи. Ну, тоже это может не афишироваться. Поддержка. Ну, то есть тут идут хорошие новости, идут. Ну, тут, видите, больше что показано, что изо всех сил сейчас у Кремля одна задача – поставить Украину каким боком, каким угодно, да, поставить, причем очень мощно, сильно, и перессорить всех в округе, да, ну, то есть всех на Запад, чтобы Запад перессорился между собой. Mm -hmm. То есть вот эта цель номер один – подлые, очень нехорошие планы очень нехорошие плоды. И тут не только по отношению к Украине, понятно, и по отношению, видите, то, что касается Европы, и даже то, что касается США тоже, потому что у меня был расклад. Все-таки у них в мыслях остается создать... Понятно, что Кремль не впрямую это будет делать, не своими руками. Вот ситуацию, отстранить чтобы Трампа отстранили, ну, что-то mm. типа такого, если не убрать, так отстранить, потому что Видите ли, сейчас для них это унизительное положение, когда на них давят. Вот в таком положении, как давят Трампа. Они считают, что это неприемлемо. То есть они будут искать такие пути. То есть, ну вот для мира, честно, остается большая опасность от планов Кремля. Очень негативные планы у них в целом. Ну что, у меня были расклады. Действительно, они, вот как писали, они задумывают там что-то пытаться со спутниками сделать. Понятно, что здесь э, в тайне за этим стоит Китай, третья сторона. Понятно, на картах не написано, но какая страна может стоять? Естественно, угу. с такими разработками Китай. Опасные планы по воде у них, в целом по миру, очень нехорошие планы, очень. Вот чем больше времени тянут, тянут с ним, тут не договариваться надо. Здесь надо Диеты. Это... Кардинальні дії, тому що це всі договор всі договорів це по обману. Ну тут все по обману, тут только своя вигода, ну ви вже дуже давно насправді говорите про те, що якщо світ зараз не почне діяти, то непереливки буде всім. На превеликий жаль, чекають. Чекають, я не знаю. Сподіваються на диво, мабуть, але ми, ми то вже прекрасно розуміємо, чим це може завершитись, якщо зараз не прийнята міра. Я не понимаю, почему Запад не, ну, видимо, другой, да, угу. менталитет совершенно, что считает, что можно договориться, но с Кремлем вообще нельзя договориться. вообще. Он еще больше злится, он считает себя, видите, как прямо карты показывают, униженно оскорбленным, что на него еще и давят. Угу. Он развязал войну, он уничтожает Украину, убивает каждый день людей и гражданских в том числе, и при этом он еще, видите, возмущен, что на него давят. Ну, а що можна розговорювати з дитиною? Жаль, жаль, що ми, ми то це прекрасно розуміємо. Жаль, що вони цього поки що не розуміють, але поки що, бачите, якось, мабуть, треба їм це на собі відчути для того, щоб почати діяти. Дякую, дякую вам, пані Олено, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці важливі попередження. Дякую, що, попри все, попри складнощі, усі, які є на сьогоднішній день, вдалося знайти щось хороше. Сподіваємося на те, що це вийде. все вийде навіть краще ніж ми на те розраховуємо. і Скоро ми почуємо досить втішні хороші новини, які. Маю дуже велику надію вплинути на хід війни в подальшому. Але будемо перевіряти цю інформацію обов'язково. Зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі. Нагадую, що у Олени Бюн також є свій youtube канал. Доєднуйтесь до нього. Посилання знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого youtube каналу. Поговоримо плюс. Лишайте свої коментарі, лишайте свої вподобайки під цим відео. Нам буде надзвичайно приємно, що ви разом з нами. І найголовніше бережіть себе. Мирного тихого дня. Усім до побачення. До да побачення.